Владимир Палачанин у микрофона, микрофона. Итак, послушаем, что сказал Вадим Колесниченко в вашем отсутствии. Значит, пан Ерема сказал, что появилась банда, дии которой подпадают под 255 статью Криминального кодекса. Далее было сказано таке. Эта банда принимала участие в организации налогового Майдана и находится в личных, дружеских отношениях, знаете с кем? Палачанина Владимир Геннадьевич, народный депутат от Бюта, из Белой Церкви. Сегодня независимые журналисты опрашивают жителей Белой Церкви, которые подтверждают достаточно близкие отношения этого депутата и этой так называемой банк-группы. Ничего не отказываюсь. Это я говорил, подтверждаю. Владимир, не можно же ведь все Добрый вечер, уважаемая студия. Добрый вечер, жители Украины. Меня зовут... Меня зовут Владимир Палачанинов. Я действительно родился и живу в городе Белая Церковь. И я депутат Верховной Рады Украины от фракции «Батькивщина». Я действительно активно занимаюсь спортом. Поэтому мой внешний вид немного отличается от вида товарищей, меня тут обвиняющих. Но я это делаю абсолютно прозрачно и публично. Вместе с известным украинским футболистом Анатолием Тимощуком, капитаном нашей сборной. И которому я завтра желаю удачи в очень важной игре. Мы несколько лет назад создали фонд, который как раз помогает и делает все возможное для того, чтобы убрать детей от компьютеров, от бутылки пива и от сигарет. Фонд называется Рух молоди». Есть сайт RMOA, который вы можете зайти и прямо сейчас, господин Алиник, посмотреть, чем мы занимаемся, с кем, как и что делаем. В отличие от вас, господин Колесниченко, на 9 мая. Я не клоуном наряженным ходил, а уже третий год подряд провожу международный детский хоккейный турнир. А теперь проблема? Нет, а теперь И к этим того, моим что словам сказал, что не перебивать. Действительности. Я хочу, чтобы вы отнеслись абсолютно серьезно, как к моему официальному заявлению. Верховная Рада Украины проголосовала за создание Временной Следственной Комиссии по разбирательству о событиях, которые произошли 18 числа. Все депутаты, в том числе и депутаты партии региона, за создание этой комиссии проголосовали. Я хочу заявить абсолютно официально. Если результатами этой комиссии хоть каким-то образом будет доказана моя причастность к нанятию этих боевиков или людей, которые чинили беспорядки, я положу свой депутатский мандат абсолютно добровольно. Если господин Колесниченко... Порядочный человек, то он принесет свои извинения, либо тоже положит свой депутатский мандат добровольно, а иначе принесет справку, что его внешний вид и его краска для волос, наверное, повлияла на его мозги. Значит, хаму, хаму вам, я отвечаю следующее. Перед вами я позвольте абсолютно закончить. не собираюсь извиняться. Потому что я не обвинял вас в том, закончить. что вы кого-то нанимали. Поэтому позвольте не передергивайте. Позвольте мне закончить. А обратитесь к своему коллеге Яреме, который объяснил, что люди, с которыми вы общаетесь, являются Еще раз. бандой. Позвольте Поэтому мне закончить. извинения приносите своему господину Яреме. Еще раз. А то, что вы у имеете у прямое, того, непосредственное возражение к тем временам, когда были так называемые бригадиры и ребята спортивной наружности, это тоже мы прекрасно знаем. Знаем. Поэтому в свое время проведут пресс конференцию и расскажут обо всех этих связях. И вот. Поэтому обращайтесь и вот. к господину И еще, и еще одну вещь я хотел бы вам сказать. Когда появились первые фотографии этих событий, там был указан один молодой человек, Василий Бойко. Я... С журналистами указан. Якобы Василий Бойко. Я первый, кто написал, несмотря на то, что это человек, член партии регионов. Он руководитель молодежной организации партии региона в городе Белая церковь. Знаю его лично, здоровье с этим человеком за руку, Ходя в одни и те же заведения пить кофе, я первый, кто публично в сети социальный Фейсбук написал, что это не он и что журналисты должны привести свои извинения за то, что ошиблись. Несмотря на его политическую принадлежность, господин Колесничан. Потому что здесь не война, не а мы оппоненты, а не враги. И поэтому, если у вас есть факты моих причастностей, положите факты на стол. Я еще а раз заниматься было больше, если вы можно только слышите, в этой студии. Я повторяю, Благодарю. вам никто не говорил, что вы кого-то нанимали. Поэтому не передергивайте, а я сказал, что вы имеете отношения дружеские с теми ребятами, которых господин Ярема называет бандой. Ваши поэтому ребята не идите с ними. Никто не сможет доказать, что вы кого-то нанимали, и вас в этом не обвиняли.